Всем привет! Всем привет! И сегодня мы будем играть опять в рулетку. Вот. Короче, никто не сказал, как ей пользоваться, и я придумал. Смотрите. Берем, примерно, вот такую штуку. И... Не, тоже плохая идея, все-таки я сейчас посчитал. Так что мы ее давайте тоже убираем, она нам не понадобится. Ладно, вторая моя идея была просто закрывать глаза и тыкать куда-то сюда. Но я могу попасть куда-то, куда я я, короче, ладно, плохую игру. Я не знаю, вряд ли вы мне поверите, то что я реально закрываю глаза и тыкаю куда попало тут. Но у меня, как видно, большая часть это на вот игре опять. И сразу вам скажу, это я ничего не делал. Это реально так попадается. Ну, если кто знает, каким еще можно способом сделать так, чтобы не крутилось оно в этом и так далее, то напишите, как мне определять, ну, что мне попадется на рулетке. Но мы начинаем. Сегодня мы поиграем в игру Метель. Тут у нас можно сыграть... Ой, не можно сыграть, а есть какие-то страшные люди. Также есть избитая девушка, мужчина, который полностью замытый, девушка с какой-то модной прической, или жижи какой-то на голове, и также мужчина, наверное, лысый. Ну ладно, давайте играть за него. Его зовут Алан. Алан Казалов. Давай. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. А ты нормальный? Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. И стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я выругался. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кто он? Оно. Шутка, ну вряд ли оно, конечно. Какой-то лайк. Ой, скрываем замок. Нужно выбираться отсюда. Да ладно. Я думаю, не надо. Так, сразу смотрим на плакат. У нас тут палка. Палку, дайте угадай, я не могу взять. Плакат, значит, возвращаем, ищем далее. Обыскиваем все. Обыскиваем ящики. Обыскиваем полки. Понимаю то, что тут ничего нету. Ящик, походу, не открывается. Это палка. Почему я не знаю. Тут молоток. Разбитая какая-то штука. Эта бумажка не нужна. Дайте угадаю. Какого черта? О, вы самосинхронность, да? Давайте, пожалуйста. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да ладно. А я без тебя догадался, что залезть. Ладно, будем сидеть и ждать, когда он зайдет. Потому что мы видим гору подарок и елку, мне кажется, как будто Дед Мороз нас поймал за то, что мы хулиганили. Ну кто, я не знаю. Дверь закрылась. Господи, открыть. А? Че, их правда оно? Так, Или это Дед погоди-ка. Мороз? Нет, какой-то клон, по-моему. Что-то здесь не так.
Что еще? Видимо, показалось. 4 реплики и все. Кстати, а я могу вообще выбраться отсюда? Через эту дверь? Да, конечно, это очень тупо, то, что я могу оттуда выбраться. Это... Нет. Так, вот тут ящик, наверное, его можно ключиком открыть, да? Да, берем скотч на нашу вот эту пилочку. Так, какие-то провода тут. Их можно спилить? А, не, можно скотчем замотать, ладно. Это электрощиток, зачем он? А, понятно. Это нам подключает кабельное электричество. Какой код? Давайте подумаем. Решив нетрудную задачку, я решил, что этот код вот такой. Твою же мать! Ну, мог он быть. У каждого, кстати, разные цифры, могу сказать. Так что у вас могут быть другие. Так, какой я ввел код? По-моему, 3945, да? 3945, да. Надо будет ввести другой код. Прямо 4935. Я считаю так. Так. Нет, я знаю какой. Ящик! Ух, успел. Так, наверное, код у нас это 3, А? 9, Так, 5, 4. погоди-ка. Да. Уходи. Кыш. Фу, плохой. Что-то здесь не так. И что? Видимо, показалось. Фантастика, тебе что-то показалось. Попытка номер 202. Открыть. Лифт я пока не буду, а то мало что произойдет. Панель я тоже, пожалуй, не буду отключать. Ага. Ящики. Ничего. Ломик. Чего? Так, дверку давайте закроем. А, чё она не закрывается? Ух ты! Это что? Какая-то такая штука. Какая-то иголка. Какие-то слюни. Ладно, идемте отсюда. Так, как я понимаю, ладно, пока что дверь на всякий случай закрою, а то мало чего. Я тут включу. Так, давайте смотреть. Куда это может пригодиться? Это сюда нужно? Нет. Это, походу, нам сюда нужно. Так, это я чисто по цвету считаю. По цвету похоже. И да, я угадал. Так, далее. Мы получим гаечный ключ. Гаечным ключом, пилкой, палкой, ломом. Испугался. Получаем кирочку нашу. И ставим ее сюда. Забираем нашу кирочку. После этого мы, как я понимаю, должны идти сюда, да? Дверь что-то закрыта у нас. Кстати, а если я открою... почему бы нам не открыть лифт? Мне очень интересно, что будет, если я открою его? Черт! Какого черта? О, они такие синхронные, так дверь же там закрыта. Электричество это лучше отключить. Я не знаю даже, зачем я его включил. Что-то это... решил это включить. Ну ладно. Так, давайте это уберем. То есть у нас есть что? Если нас закроют, я могу открыть эту шпилькой. Куда вот эта штука, не знаю, вот гаечный ключ я уже догадываюсь, куда. И вот это, как ее? Так, погоди-ка. Кирка, да, кирка. Что-то здесь не так. Да, что же тут не так? Видимо, показалось. Если видео показалось, то надо ставить тут камеры, не уходить отсюда, или просто не ходить долгое время, а может вообще не возвращаться, если показалось. Который раз. Все. Надо дверь открыть, а то что-то я забыл. Так, ладно, давайте открываем дверь. Нас лифт включить. Добро пожаловать. Все, дверь закрыта. Открыта, точнее. Вот сейчас я сразу закрою, как я попаду сюда. Какая-то вентиляция. Так, ладно, давайте разберемся, куда гаечный ключ. Сюда? Нет, может сюда? Кирпичная стена. Кто это там шумит? Не я. Это все не я. Я послушный человек, я ничего не делаю тут такого.
Давай, закрыть быстрее. Панель отключить. По-моему, ничего не забыл. Надеюсь, ничего не забыл. Закрывайся быстрее. Уф, все, спрятался. Так, где он? Где ты, клоун? Так, говори и... Эй, клоунов! К доске! Подходи с учебником, быстро, да. Вот, ложи свой рабочий тетрадь, давай, ложи. И давай говори. Какая букву ты сегодня выучил? Молодец! 5. Так, погоди-ка. 2. Не те буквы назвал. Что-то здесь До не свидания. так. Уходи. Видимо, показалось. Молодец, тебе показалось. Все, выходим отсюда. Так. В коробочке у нас лежит какая-то отвертка. Зачем мне может быть отвертка? Может тут еще где-то что-то лежит? Ну, вряд ли уже что-то лежит, вряд ли, я считаю. Наверное, ничего не лежит уже. Открыть. Вот мне очень интересно, что вентиляция может находиться и что может находиться у нас в унитазе. Господи, как страшно звучит. Так, давай. Клешни какие-то. Так, а тут у нас что? Черт! Ага. Чёрта! Это его там, походу, бутылочка, да? Не нашел, куда прятать алкоголь, вот тут я заснул. Он. Так, ладно, я, пожалуй, его все-таки закрою, этот подарок. Все, спасибо большое за подарок. Я, пожалуй, тут посижу. Ладно, меня только не трогайте, я вас прошу, умоляю. Кстати, куда можно деть эти сетчатые предметы? Как я понимаю, шпилька мне для выхода, да? Погоди-ка. Отмычка. Доска, засов. Дверной засов. Что-то Наверное, здесь для не этой так. двери, да? Кусачки. И вот эта палка. Тут одно, наверное, для той Видимо, этой показалось. стиральной машины. Только для чего, я даже не знаю. Так, открывайся. Сезам, откройся. Ладно, так. Может, и даже вещи мне и не нужны, если даже не знаю точно. Лифт мне пока не нужен. Дверь открыть. Кусачками, да? Вау, а тогда зачем вот это? Ну ладно, я не знаю даже, зачем мне тогда это нужно. Какой-то ключик. Тут у нас что? Какая-то форма для этого ключа. А, я понял, все. Я понял, что надо делать. Подождите. Так, все, идея. Мы, значит, берем вот эту дощечку. Берем дощечку и... Как я понимаю, это судим и... Что? А, подождите, я понял. Так, и... Черт! Что это там шумит? Это даже не я. Да, это правда не я. Давай быстрее открывайся. А, не открывайся, а едь. Открывайся, едь. Давай, давай, быстрее! Да, давай быстрее. Живо открывай дверь! А зачем я это закрываю? Стой, давай быстрее, пока я не выдолбал. До свидания. Где ты, черт возьми? Катаюсь на лифте. Нигде уже. Стоп. Куда мы опускаемся? Будь ты проклят! Так, уже удалось. Вряд ли оно, потому что я упал в канализацию. Так. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Время прохождения 12:00.
Умеешь ты исключить? Вау, мы сбежали, походу выполнили даже какую-то ачивку. Ладно, если хотите, чтобы я сделал другое видео еще про эту игру Метель, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.